Грант Шапс у середу, 22 травня, про це сказав звинуватив Китай, що вони мають надати таку зброю рашці Давайте дивитися. Китай надає летальну зброю окупантам. Китай надає летальну. Китай 200 гривень донат, молодці, дякую. Китай обіцяє, Китай буде тягнути час. Це не буде зброя однозначно. Це будуть поставки, деталей, якихось розходних матеріалів, але це не готове щось буде. Так, Китай так поставляє їм оці всі розходники, що тут дивного. До чого призведе посилення? 200 гривень донат, ще раз. Дякую, молодці. До чого призведе посилення ворогом наступальних операцій на Куп'янському та Покровському напрямках? Що буде далі? Зі сторони окупантів на Куп'янському та Покровському напрямках? З їх сторони, давайте так. Нашу сторону на тому напрямку що буде? Вони будуть чекати посилення, і після того буде удар з їх сторони. Що у цій ситуації? Найдебільніше те, що вони дочекаються цього посилення. Ну тобто їх не розіб'ють там, не буде так, що їх там розігнали, поки вони чекають цього посилення. Вони його дочекаються. Отаке От нехай не збувається. Так, Вовчанськ, дивилися, чи погодиться НАТО збивати ракети САСІЇ. З цим проханням Зеленський вирушить до Франції. Так, занепокоєне НАТО. Чи дасть офіційну згоду? Чи погодиться воно саме збивати ракети? Чи буде воно збивати ракети? Так, дві новини про НАТО. Давайте так. Новина перша. Про цю новину ви всі знаєте. Це такий довгограючий е міжнародний орган, давайте так його назвемо організація, у якої було все стабільно, все теоретично круто до того, як не прийшла срака у цей світ. Тобто теоретики вони грандіозні, просто фантастика. что до справы, что до дела, обесрались. Ну, надо сказать, что и да, и нет. Конечно, война – это проклятие. И Украина, получается, ну как, снова и снова наступает на эти же самые грабли. То есть у нас есть такой вот зловредный сосед, который там раз там в столетие да, на нас нападает. Ну, Скажем так, здесь очень много надо над собой работать. Если трезво проанализировать историю, то можно много найти ошибок. Это в любой стране. И сейчас кто-то явно нам скажет, вот там, а что американцы не сделали столько вреда, или не сделали столько вреда там английцы, что только Украина всем сделала вред? Нет. Но каждый платит по-своему. Кто-то войной. У кого-то э, ужасная экология. Где-то вдруг появился какой-то вирус. Кто-то расплачивается за свои грехи тем, что пришел президент тиран и уничтожает людей. То есть каждый платит по счетам. Просто каждый по-своему. И, конечно, наша задача... Да, чтобы эту карму, которую вот мы сейчас проживаем, отрабатываем через эту войну, наша задача не завязать новую карму, не озлобиться. Да, это тяжело, это страшно, когда погибают люди. Я и сам это вижу и знаю, потому что ко мне обращаются люди, пропавшие, и мне надо, ну, за пропавших своих родственников, и мне надо посмотреть на это обезглавленное тело. Окровавленный труп, как мне его помочь человеку, если не посмотреть на это, да, это тяжело, это страшно. Но и здесь важно не озлобиться, не ненавидеть, не проклинать, потому что иначе мы снова и снова будем попадать в эти ситуации. И мы своих, пусть не детей, но внуков мы обрекаем снова на войну. Угу. Это а наша что... ответственность, это надо понимать. Так, а що має зробити кожен із нас, кожен українець, аби дійсно не повторити цю історію і там дійсно, от як ви кажете, щоб наші там внуки-правнуки не повторили цю історію? Ну, от це не злобиться. Угу. не злобиться, не ненавидіть, ні не проклинать. Ну, мені дуже подобається от, така мисль, правильний настрой: що з кожним днем ми ближе. К миру вот если так себе настраивать то можно по-другому жить потому что ну как вам сказать конечно легко здесь э, там где ну вот мы с вами да там в киеве находимся да и в киеве легко говорить про э, то что там ну давайте не будем проклинать не будем злиться ну там немножко сирена была где-то что-то прилетело что-то сбили и живем дальше а есть ведь территория где все время прилетает все время. Ой. Ну, давай еще по чутях. Блин, все это уже говорила, уже забыла. Я просто говорю, забываю. Касать на Херсон мне фонит. То есть я думаю, что Херсон фонит не только по обстрелу. Херсон, мне кажется, еще наступление будет с той стороны. То есть они там... Я просто по картам подтверждения уже видела. Вот. Потом Запорожье мне очень нравится. Тоже фонит Запорожье. Не только по обстрелам, тоже про наступление. Там показывали, что... Карты показывали, что будет наступление. Запору, на запорожском направлении показывали карты, что будет... То есть вечно идет намек на Запорожье. Это первое основное сейчас. На то, что атомная станция опять будет под вопросом. Это провокации начнутся. То есть я, получается, предсказывала недавно, что во время инаугурации Путина опять будет запугивание ядеркой. Он начнет опять. Это проигралось. Потом мне показывали... Да, потом мне показывали, ну, к чему я это. Мне показывали параллельно, что после этого будет запорожская станция. То есть опять провокации начнутся там. И сегодня еще показала мне водосховище. Я спросила, это то, что вот Кременчудская, вот, кстати, вот что она поняла нам, туда попали же они. Нет, мне показала опять не прогресс, То есть опять вот попытка, я так поняла, обстрела туда. Потому что там башня падает. То есть опять попадут куда-то они. Что-то будет такое. Ну, это самое основное. И юг мне не нравится сейчас. Вообще не нравится. Самая молодая Сабельша? Херсон. Херсон. Mm. А, Видишь, мы предсказывали, получается, удар по вокзалу. Они сегодня ударили по вокзалу. Но только очень есть такая разница большая. Мы предсказывали жертвами, они попали просто. А мне было жертв. Просто я знаю, когда мне показывают... Да, я знаю, что когда мне показывают, там плохие карты падали. Я знаю, что когда мне такое падает, то будет, значит, что-то еще по вокзалу. То есть это не первый. Это как с Кивалова, с тем замком, и с этой галереей. Но я уже 30 раз говорю, что это галерея, которого с не было, это не Кивалова. Кивалова замок был год назад. Все, после этого он больше мне не снился ни разу. И после этого никакого не не было, ничего. Это новое что-то будет еще. То, что не проигралось еще. Вот. Поэтому вообще Юг сейчас как-то очень сильно фонит по Херсону. Такая ситуация, как с этим в Черниговом. По всем каналам хорошо тоже говорю. Касается Херсона, потому что там что-то не то. І Запорожье, что-то там тоже не то. Щодо електрозабезпечення, якою будет ситуація в країне. Ну, будет включение, но я не думаю, что будет прямо масштабно. Посмотрим сейчас. А, кстати, на Киева, что еще там постоянно знаешь, что падает. Я спрашиваю, куда. Ну, предыдущие предсказания тоже запоминайте, как бы, да. Я просто не буду напоминать, потому что там столько всего было, уже и не вспомню всего. Люди лучше знают в любом случае, не запоминают лучше, чем я. Там постоянно я спрашиваю, когда куда они будут стрелять, там постоянно падает карта Мага. Карта Мага очень часто падает на разведку и на СБУ. То есть, ну, это получается пять 5... центральные. От... Но мы их тоже поздравим с 9 мая. Я думаю, что будет куда-то по Крыму обстрел. Опять. И мне, кстати, падала, опять карта Мага падала на Россию. Что мы попым тоже куда-то? У здания какой-то разведки или СБУ. Ну, так. Так, касательно электрозабуской. Что будет ключена? Ну, у нас тяжковато с электроэнергией. Сразу говорю, десятка жезлов, дверка пентаклей. У нас. На соплях все держится, если быть по-честному. Отключения будут. Это был не вопрос, это утверждение было. Не будут 100%.